Русская сказка. Жар-птица и Василиса-царевна. В некотором царстве за 3-9 земель в 30 государстве жил-был сильный могучий царь. У того царя был стрелец-молодец, а у стрельца-молодца конь богатырский. Раз поехал стрелец на своем богатырском коне в лес поохотиться. Едет он дорогою, едет широкою, и наехал на золотое перо жар-птицы. Как огонь перо светится, говорит ему богатырский конь: не бери золотого пера, возьмешь — горе узнаешь. И раздумался добрый молодец, поднять перо, аль нет. Коли поднять, да царю поднести, ведь он щедро наградит, а царская милость кому недорога. Не послушался стрелец своего коня, поднял перо жар-птицы, привез и подносит царю в дар. «Спасибо, — говорит царь, — да уж коли ты достал перо жар-птицы, то достань мне и самую птицу, а не достанешь мой меч, твоя голова с плеч». Стрелец залился горькими слезами и пошел к своему богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» «Царь приказал жар-птицу добыть». «Я ж тебе говорил, не бери пера, горе узнаешь». «Ну да не бойся, не печалься, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, проси, чтоб к завтраму 100 кулей белоярой пшеницы было по всему чистому полю разбросано». Царь приказал разбросать по чистому полю 100 кулей белоярой пшеницы. На другой день на заре поехал стрелец-молодец на то поле. Пустил коня по воле гулять, а сам за дерево спрятался. Вдруг зашумел лес, поднялись волны на море, летит жар-птица. Прилетела, спустилась на земь и стала клевать пшеницу. Богатырский конь подошел к жар-птице, наступил на ее крыло копытом и крепко к земле прижал. Стрелец-молодец выскочил из-за дерева, прибежал, связал жар-птицу веревками, сел на лошадь и поскакал во дворец. Приносит царю жар-птицу. Царь увидал, возрадовался, благодарил стрельца за службу, жаловал его чином и тут же задал ему другую задачу. «Коли ты сумел достать жар-птицу, так достань же мне невесту. За 3-9 земель на самом краю света, где восходит красное солнышко, есть Василиса-царевна. Ее-то мне и надобно. Достанешь — золотом серебром награжу, а не достанешь, что мой меч, твоя голова с плеч». Залился стрелец горькими слезами, пошел к своему богатырскому коню. «О чем плачешь, хозяин?» – спрашивает конь. Царь приказал добыть ему Василису-царевну. «Не плачь, не тужи, это еще не беда, беда впереди. Ступай к царю, попроси палатку с золотою маковкой, да разных припасов и напитков на дорогу». Царь дал ему и припасов, и напитков, и палатку с золотою маковкой. Стрелец-молодец сел на своего богатырского коня и поехал за 3-9 земель. Долго ли, коротко ли, приезжает он на край света, где красное солнышко и синее море восходит. Смотрит, а по синему морю плывет Василиса-царевна в серебряной лодочке, золотым веслом попихается. Стрелец-молодец пустил своего коня в зеленых лугах гулять, свежую травку щипать, а сам разбил палатку с золотою маковкою, расставил разные кушанья и напитки, сел в палатке, угощается, Василисы-царевны дожидается.
А Василиса-царевна усмотрела золотую маковку, приплыла к берегу, выступила из лодочки и любуется на палатку. «Здравствуй, Василиса-царевна, — говорит стрелец, — милости просим хлеба-соли откушать, заморских вин испробовать». Василиса-царевна вошла в палатку, начали они есть, пить, веселиться. Выпила царевна заморского вина, опьянела и крепким сном заснула. Стрелец молодец, крикнул своему богатырскому коню, конь прибежал, тотчас снимает стрелец палатку с золотою маковкою, садится на богатырского коня, берет с собою сонную Василису-царевну и пускается в путь-дорогу, словно стрела из лука. Приехал к царю, тот увидал Василису-царевну, сильно возрадовался, благодарил стрельца за верную службу, наградил его казною великою и пожаловал большим чином. Василиса-царевна проснулась, узнала, что она далеко-далеко от синего моря, стала плакать, тосковать, совсем из лица переменилась. Сколько царь не уговаривал, все понапрасну. Вот вздумал царь на ней жениться, а она и говорит: пусть тот, кто меня сюда привез, поедет к синему морю. Посреди того моря лежит большой камень, под тем камнем спрятано мое подвенечное платье. Без того платья замуж не пойду. Царь тотчас за стрельцом-молодцом. Поезжай скорее на край света, где красное солнышко восходит. Там на синем море лежит большой камень, а под камнем спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань это платье и привези сюда. А не достанешь, то мой меч, твоя голова с плеч. Залился стрелец горькими слезами, пошел к своему богатырскому коню. Вот когда думает не миновать мне смерти. О чем плачешь, хозяин? Спрашивает конь. Царь велел со дна моря достать подвенечное платье Василисы-царевны. А что говорил я тебе? Не бери золотого пера, горе наживешь. Ну да не бойся, это еще не беда, беда впереди. Садись на меня, да поедем к синему морю. Долго ли, коротко ли, приехал стрелец-молодец на край света и остановился у самого моря. Богатырский конь увидел, что большущий морской рак по песку ползет, и наступил ему на шейку своим тяжелым копытом. Возговорил морской рак: не дай мне смерти, а дай живота. Что тебе нужно, все сделаю. Отвечал ему конь: посреди синего моря лежит большой камень, под тем камнем спрятано подвенечное платье Василисы-царевны. Достань это платье. Рак крикнул громким голосом на все синее море. Тотчас море всколыхалось, сползлись со всех сторон на берег раки, большие и малые, тьма тьмущая. Старшой рак отдал им приказание. Бросились они в воду и через час времени вытащили со дна моря из-под великого камня подвенечное платье Василисы-царевны. Приезжает стрелец-молодец к царю, привозит царевне на платье, а Василиса-царевна опять заупрямилась. «Не пойду, — говорит царю, — за тебя замуж, пока не велишь ты стрельцу-молодцу в горячей воде искупаться». Царь приказал налить чугунный котел воды, вскипятить как можно горячей, да в тот кипяток стрельца бросить. Вот все готово, вода кипит, брызги так и летят. Привели бедного стрельца. Вот беда так беда, думает он. Ах, зачем я брал золотое перо жар-птицы? Зачем коня не послушался? Вспомнил про своего богатырского коня и говорит царю: царь-государь,
позволь перед смертью пойти с конем попрощаться. Хорошо, ступай, попрощайся. Пришел стрелец к своему богатырскому коню и слезно плачет. О чем плачешь, хозяин? Царь велел в кипятке искупаться. Не бойся, не плачь, жив будешь. Сказал ему конь и наскоро заговорил стрельца, чтобы кипяток не повредил его белому телу. Вернулся стрелец из конюшни. Тотчас подхватили его рабочие люди и прямо в котел. Он раз, другой окунулся, выскочил из котла и сделался таким красавцем, что ни в сказке сказать, ни пером написать. Царь увидал, что он таким красавцем сделался, захотел и сам искупаться. Полез с дуру в воду и в ту же минуту обварился. Царя схоронили, а на его место выбрали стрельца-молодца. Он женился на Василисе царевне и жил с нею долгие лета в любви и согласии.